В турнире приняли участие более 100 спортсменов со всей Молдовы. Наряду с ними силой померились штангисты из Украины и Белоруссии. Как традиция, каждый год мы его проводим или в конце ноября, или в начале декабря. На данный момент на этом турнире участвует вся Молдова. Есть команды из Бельцы. Это считается как международный турнир. У нас есть гости из Белоруссии, мы пригласили. Участвуют многие наши спортсмены, даже которые были у нас в нашем клубе «Бонзай». Они сегодня занимаются штангой. Это наши девочки Кричик Катюша, Кричик Елена. Я тоже пришел за них, болею, потому что я тоже внес свой небольшой вклад в их воспитание в спортивном теле. Сегодня они занимаются в зале штанги, который был восстановлен благодаря нашим предпринимателям. Мы это должны проводить почаще, чтобы наша молодежь была занята делами. Тем более, что мы, ребята, частные инвесторы, соорудили это здание, построили, предоставили государству. Сегодня государство выделяет средства, спонсирует это дело, и очень мы благодарны этому. Состязания были организованы при поддержке Управления молодежи и спорта Гагаузии. Хотел бы отметить, что вот нынешняя власть Гагаузии имеет планы развивать все виды спорта, в том числе и тяжелую атлетику, потому что это нужно делать, и как можно больше, другая задача, как можно больше молодых людей, учащихся учебных заведений Гагаузии, вовлекать во все виды спорта. Чем больше детей, на наш взгляд, чем больше детей, учащихся будут заниматься любым видом спорта, значит, он меньше будет заниматься компьютерными играми, компьютерными войнами, и значит, будет здоров. Результаты соревнований выявили самых лучших спортсменов по данному виду спорта. Мы считаем, что мы добились нужного результата. На нынешнем чемпионате я выступил хорошо. Это является стартом для следующих подготовок к чемпионату Европы и Олимпийских играм. Скажем, я результатом доволен, зрители довольны, спасибо. Неделю назад сборная вернулась с чемпионата мира, там участвовал я, занял я 11 место. Но сборная выступала для завоевания квот на Олимпийские игры, которые будут проводиться в Рио-де-Жанейро в 2016 году. Мы свою задачу выполнили, то есть вся сборная работала коллективом. Меня зовут Варбан Иван. Выступил, в принципе, неплохо. Стал вторым, но результат довольно хороший. Меня устраивает он. И я никогда не поднимал такие веса. Есть подъем. Буду стараться еще поднимать результат выше. На чемпионат Молдовы буду готовиться. Не знаю, надеюсь, что там получится выступить. Я хочу стать чемпионом и хожу на тренировки, занимаюсь. Мы с Сашей очень давно уже занимаемся и ходим вместе, занимаемся, и тренируемся на соревнованиях. В следующий раз мы постараемся взять первое и второе место. Меня зовут Саша, я заработал второе место, потому что хочу стать сильным. Папа хотел, чтобы я занимался спортом, чтобы я стал чемпионом, тренировался хорошо и выступал. Председатель Федерации по атлетике считает, что этот вид спорта нуждается в поддержке, так как спортсмены не раз показывали отличные результаты на мировых первенствах. Ветераны спорта, тяжелоатлеты, собрались, решили построить спортзал, чтобы детям было где тренироваться, развиваться, и и культура, и физически, чтобы молодежь развивалась правильно. По итогам соревнований все призеры были награждены медалями, грамотами и денежными призами.